you <music> Пусть я покачусь, а как же я домой вернусь? Придумай, Надо взять с собой карту, чтобы отмечать путь дорожки. Так На шоссе за городом тротуаров нет. По краям обочины, а за ним кювет. Люди по обочине двигаться должны. Транспорт у нас встречу с левой стороны. Пешеходом переходом ты дорогу перейдешь. Здесь ты можешь полежать, отдохнуть щиток. Если кушать ты захочешь, посмотри скорее сюда. Этот знак тебе подскажет, здесь есть вкусная еда. Я пришел сюда не зря. Я знаю правила, друзья. На стоянке это здесь. Здесь можно отдохнуть, присесть. Ты не мыл дороги рук, поел фрукты, овощи, заболел и видишь, пункт медицинской помощи. Питание, остановка и медицинская помощь. Уж тем не менее здесь лесу. Я скорее домой пойду. Если хочешь, помогу. На газели подвезу. Но не знаю я дороги. Как, есть... как красиво! Смотри, смотри! Во время движения. Не усовывайся из окна, не отвлекай водителя Хорошо Во время движения держись за поручень Хорошо Складка, да, пример, берите Правильно всегда учить